Фелгуард, привет еще раз. Да, Как тебя зовут? Привет, привет. Саша тоже. Тоже Саша, Саша. О, удобно. да. Саша. То есть, когда я звал Сашу, я звал тебя, получается. Я А, поэтому очень хотел нажать включить микрофон. Я понял. Саш, меня зовут Андрей, я глава студии, Ксай — это наш главный геймдизайнер, тоже Саша. Приятно, Вот. очень приятно. Мы сегодня с тобой собрались обсудить немножко твою победу. Поговорим немножко о тебе, не о себе, скорее всего, о тебе. То есть у нас сегодня тема встречи — это ты как победитель. Хорошо. Поэтому мы там тебя уже знаем, как тебя зовут. Если не секрет, то в каком городе живешь? Живу я в Москве, это не секрет. О, круто, прям со столицы. Мы очень далеко Мгм. от Москвы. Ну, относительно, конечно, но тем не менее. Сколько лет? 23 года. 23 года. Студент? Не, уже, наверное, закончил. Я аспирант. Аспирант. О, прикольно. А чем? Ну, что за факультет? Или... Международный бизнес, международная экономика сейчас. Окей, а часто вообще играешь в игры? Да, довольно часто. Я с самого детства и люблю играть в игры, в самые разные, там, в РПГ. Сейчас вот последнее время карточные рогалики у меня очень часто. Э, Именно поэтому я так активно сейчас играю в ту игру, о которой мы сейчас говорим, в Стук. Ну, так, да. Довольно часто, я бы сказал. Ну, мне кажется, сейчас какой-то бум пошел на эти рогалики, и довольно много продуктов появляется. Да, да. И рогалики, и просто и карточные Карточные рогалики, и рогалики, того, и да, другого много. да. Но в основном на ПК, да? То есть ты больше ни на чем. Да, я больше вообще ни на чем не играю, даже на телефоне особо не играю. Ну, знаешь, у нас есть версия одна под мобилку. Мы когда начинали делать Кнок, мы его начинали делать сразу с заделом на мобилку. И это можно, может быть, почувствовать в игре, что кнопки некоторые большие, там еще какие-то. Да, э, есть такое. Вот. Особенно в ранних версиях это было заметно. Там кнопка передачи хода занимала Да, почти да, да, четверть да. экрана, да. Да. Вот, и я играл в тестовые билды в основном именно на планшете. И это очень хорошо было в самолетах, когда у тебя там перелет длительный, ты вот такой типа раз в планшет и роп, и уже прилетел. То есть там 3 часа пролетаю просто там, ты не заметил, ты там 2 забега сделал. Вот, и нам очень нравится как она играется вот на диване на планшете. То есть там, в последний билд мы взяли Surface, это такой ноутбук от Windows, который как планшет, и Да, понял. да, и очень комфортно было играть и интересно, так что я думаю, это может быть новое открытие будет, когда вот карточная, именно нормальная карточная игра, если у нас получится сделать ее удобной, чтобы это вот делать. Окей. Я был бы очень рад этому. Я очень бы хотел поиграть во что-нибудь такое толковое на телефонах. Как ты о нас узнал вообще? Я узнал о вас с одного англоязычного канала, который играет в разного рода игры, совершенно случайно, в основном РПГ. И он пробовал один из самых ранних билдов. Тогда, по-моему, еще не было Бьорна, был только Персиваль. И вот как раз тогда была кнопка передачи хода на четверть экрана. И, в принципе, такая была относительно сырая версия. И мне приглянулась очень визуальная игра. Я решил попробовать ее для себя. Я увидел в комментариях, что игроки жаловались на вторичность, потому что Персиваль во многом очень похож на Айронклада из Slay the Spire. Мгм. И из-за этого многие из них, насколько я видел по отзывам, решили не давать игре шанс. Но мне она прям очень приглянулась. Я поиграл и ни капельки не пожалел, особенно когда вышел Бьорн. Потому что Мгм. Бьорн был очень интересным, уникальным, я бы сказал. Уж сколько я играл карточных рогаликов, но такого персонажа, как Бьорн, я нигде не видел. Мне было очень интересно за него играть, и вот все еще я с удовольствием за него играю. Меня определенно зацепил визуальный стиль, да, арт прям чудесный, там некоторые арты прям шедевр. Но помимо этого мне было интересно, в принципе, посмотреть, во что разовьется игра, и мне очень понравилась система с предметами. Я, в принципе, очень люблю предметы в играх, я большой фанат РПГ, Мгм. и мне показалось, что идея добавить в карточный рогалик систему предметов с сетами, с такими легендарными предметами, с уникальными картами, которые они добавляют в колоду, было очень интересно. Я вот хотел опробовать именно эту механику для начала, а потом уже, когда игра стала развиваться дальше, там было все больше поводов продолжать играть. Я вот следил за разработкой уже очень давно,
потому что видео то, которое я в первый раз посмотрел, когда я в первый раз увидел игру, оно вышло, по-моему, 14 апреля 2020 года или даже раньше чуть-чуть. И я вот с того момента следил за разработкой, я следил за тем, насколько вам было тяжело. И я, на самом деле, вот безумно рад, что игра продолжает разрабатываться, что игру не забросили, потому что я, когда увидел новости о том, что там проблемы у команды и все прочее, прям реально переживал, что такая игра, такая приятная в плане геймплея, с такими интересными идеями будет заброшена. Мне очень этого не хотелось. Поэтому я безумно рад, что вы продолжаете разработку, и мне на самом деле очень нравится ваш подход к разработке. Вот, общение с комьюнити, оценка здравая тех идей, которые предлагает комьюнити, и внедрение их в игру. На самом деле, мне кажется, это прям чудесно. Спасибо. Приятно слышать. Окей, ладно, давай еще такой вопрос у нас. Ты часто вообще участвуешь в турнирах? То есть где-нибудь участвовал, может быть, уже побеждал или нет? Участвовал, да, но я бы не сказал, что я регулярно участвую, но некоторые игры меня цепляют. Я участвовал, например, в турнире по StarCraft 2 в свое время, я участвовал в нескольких турнирах по Slay the Spire тоже. Там, правда, механики спидрана были еще проще, там надо было буквально найти 2 предмета и 1 карту. И, в принципе, спидран готов. Здесь это было, конечно, сложнее, особенно учитывая сложность, на которой надо было играть. Ну, я думаю, мы сложности добавим. Что-то мы не ожидали, что на максималке пройдут прям, ну, то есть мы думали. Я думаю, те, кто прошли на максималке, я в частности, тоже не ожидали, что мы сможем это сделать. Это так удивительно тоже было в некоторой степени. Но очень сложно. Как хорошо написал кто-то сейчас не вспомню кто, в Дискорде он сказал, он говорит, раньше ты приходишь там к боссу, он говорит, у тебя не тот билд, поздравляю, и типа все, до свидания. А сейчас он такой, типа, у тебя не тот билд, но у тебя есть шанс, давай посмотрим. Мне кажется, мы добились вот этого результата, то есть, и вот как ты сам, кстати, оцениваешь, вот игра там где-то, наверное, до декабря, до января этого года, то есть после января были вот прям ли какие-то ощутимые, или она все-таки плавненько как-то перешла? То есть как-то заметил этот переход? Я на самом деле какую-то часть этого периода пропустил, поэтому для меня часть изменений была относительно резкими, но эти изменения на самом деле мне понравились. Вот механики переработали на болоте некоторые, переработали механики с ветераном и с его картами некоторыми. Вот эта карта карусель добавилась тоже. Интересная ситуация с ней была. И мне, в принципе, показалось, что изменения были отличные. И вот я вот когда сейчас играл на турнире, мне показалось, что баланс в игре очень хороший. Ну, он не идеальный, безусловно, но он стал существенно лучше, чем когда я играл до этого. Может быть, 8 месяцев назад. Прям небо и земля, я бы сказал. Потому что тогда можно было каждый раз собирать один и тот же билд. И этот билд был сильнее всех, он побеждал всех боссов. Но при этом, если ты пробовал какие-то другие билды, ты неизменно натыкался на какого-нибудь врага или на какое-нибудь элитное сражение, которое тебя контрило и с которым ты ничего не мог сделать. Скажи, пожалуйста, ты как-то геймдеву касался его? Может быть, там, не знаю, в студенчестве там занимался, там, с ребятами что-то придумывал? Или никогда не доводилось заниматься разработкой игр хоть как-то косвенно? Ну, вопрос интересный. Я не сказал бы, что я напрямую был причастен к разработке игр именно компьютерных, но я гейммастер для D&D, 5-го издания Dungeons and Dragons, не знаю, знаком вам, не знакомо, это настольная ролевая игра, и я во многом там исполнял роль разработчика, и я писал сценарий для того, что будет происходить, я придумывал события, придумывал квесты, я придумывал предметы, пытался их сбалансировать под текущую ситуацию и так далее, то есть, в некоторой степени чем-то подобным я занимался, но в совершенно других условиях, нежели если мы говорим про компьютерные игры. Опять же, у вас родственный формат с Сашей, потому что Саша у нас тоже вводит ДНД прямо в офисе. Коллега, можно сказать. Да, так что у вас много общего в этом плане. Вот. Но я понял. Ну, то есть ты немножко и сценарист, и геймдизайнер одновременно, получается. Да, еще даже актер озвучания, можно сказать. Голоса делать тоже приходится. Слушай, по самому турниру, сколько примерно ты в день тратил время на игру?
Там были разные дни. Там были дни, когда, ну, 2-3 часа было, например. А вот последний день, например, и это была суббота, если я не ошибаюсь, у меня тогда Мгм. был свободный день. Тогда я, наверное, часов 8, может быть, даже 10 играл. Не без Мгм. перерывов, но да, я потратил довольно много Это когда ты времени. вот лучший параметр показал, ну, лучший результат свой выдал. Да, да, это когда я Да. показал лучший результат. Я потом еще один забег сделал, который тоже был очень близок к этому результату, но все чуть-чуть меньше. Мгм. Так, довольно много я тогда играл, скажем так. Я могу сказать, сколько у меня было именно успешных попыток на высокой сложности, где-то около 8. То есть 8 раз, когда я прошел все 3 акта полностью и прошел Сигизмунда. А попыток, в принципе, не, это, никаких шансов это посчитать не было у меня. Скажи, часто ли ты перезапускаешь бои? А когда как. Иногда бывает такое, что из-за модификаторов очень точно нужно выверять свои действия. Иногда ты на секунду отвлекся на цифры, пропустил 10 шипов на персонажа и умер от этого. И Мгм. да, приходится перезапускать. Но если хорошо идет прохождение с предметами, то на самом деле не особо часто. Иногда бывают бои. Вот, например, последнее прохождение, которое у меня было, когда я набрал максимальное количество очков, у меня где-то 5 перезапусков было на все это время. 3 из них были в одном и том же бою, из-за того, что там не очень хорошо модификаторы выпали на врагах. Какой сет показался тебе самым выгодным в прохождении? То есть, я так понимаю, это проклятый, судя по описанию. Проклятый, да, да, проклятый сет. На высокой сложности, когда с каждого сундука выпадает по 3 проклятия, и если идти через болото, ну да, там проклятому сету особо нет равных, я бы сказал. Но была еще пара вещей. Мне очень понравился сет багряных степей, именно с точки зрения постоянного бонуса на силу. И мне кажется, что этот сет будет просто чудесен на следующем турнире, на турнире на Бьорна. Я буду очень много пробовать именно сетом багряных степей, я думаю. Вот, ну, там у меня вообще, в принципе, есть уже идея насчет того, что я буду делать. Возможно, какой-то эффект, который ограничивает количество перерождений. Не то, что именно тумблер, мол, хватит превращаться, это что-то вроде там дебафа, который постепенно на тебе увеличивается, там больше урона заход за каждое перерождение в оборотня, потому что там был арт именно друида, если я правильно понял, а друиды в данном случае, они либо друиды лун, которые работают с проклятиями, кстати говоря, мне очень нравятся механики друидов лун, или это друиды, которые очень четко контролируют, когда они перерождаются и стараются этим не злоупотреблять. Поэтому, в принципе, мне кажется, это было бы довольно уместно. Именно превращайся только по необходимости, а так старайся быть в своей разумной форме. Окей, ладно, вопрос такой. Ты уже ключики кому-то подарил? Да, один ключик я уже подарил своему товарищу. Он на этих выходных будет тестировать игру. А вот второй ключик будет дожидаться моего друга из армии, потому что он тоже большой фанат игр карточных рогаликов, и я думаю, что я ему это передам. И сколько ему ждать? Ну, где-то полгода еще. Ох, Ну, он уже придет, другая игра будет. Я думаю, серьезно. ну, я думаю, что она будет только лучше. Так А что если ты сейчас еще 2 ключика выиграешь, то что? тогда я определенно найду, кому их передать. Но Всё. пока у меня только 2 ключа, я оставлю один для своего товарища. Наверное, главное — это Шайди тебе передала право, ну, победителя. Привет Да, ей, спасибо. кстати. Огромное. А, почему так случилось, как ты думаешь? На самом деле у меня почему-то были такие мысли. Вот я не знаю, может быть, интуиция какая-то, может быть, что-то такое, но вот у меня были мысли, что, возможно, Шейди не будет так рада этой возможностью. Ну, не знаю, мне сложно сказать, почему именно, вот просто в какой-то момент мне приходили такие мысли. И я на самом деле очень рад, что у меня появилась такая возможность, потому что, опять-таки, я люблю придумывать вещи для игр, как минимум потому, что я гейммастер. Это, ну, одно из моих хобби, скажем так. Поэтому, когда мне сообщили эту новость, я, безусловно, был крайне рад ей. Ой, слушай, вопрос такой интересный. Мне вот сугубо. Как ты думаешь, что будет делать Ванадис? Вообще, кто это будет?
Ну, то есть там уже мы ее показывали на сайте у нас, да, то есть это девочка с луком, Да. вот. Но как ты думаешь, ну вот какая у нее будет особенность? То есть если вот, к примеру, у Персиваля такой классический на point, типа combat point юзер, да, есть point, и ты их юзаешь, ну или мана юзер. А Бьорн не классический, то есть ты их набей, потом потрать, то есть чуть сложнее. Вот что, как ты думаешь, что будет у Ванадис? Ой, вот это, на самом деле, мне очень интересно будет посмотреть, потому что насколько отличается Бьорн от того, что обычно видно в рогаликах, мне очень интересно посмотреть на то, что будет у Ванадис. Мне, на самом деле, приходит в голову своего рода механики парной маны, то есть разыгрывание одних карт дает возможность разыгрывать другие карты, может быть, какие-то две разные энергии, два разных типа маны, за которые можно разыгрывать разные карты, допустим, атакующая мана или защитная мана. Не знаю, вот, по крайней мере, мне что-то такое в голову приходит. Спасибо за интервью. У тебя, может быть, какие-то вопросы к нам есть, потому что, в принципе, я все, что хотел, узнал. Я очень рад, что ты выиграл у нас, что ты с нами в целом, потому что мы ценим вообще очень, ну, активных игроков, потому что это нам помогает, потому что тяжело что-то делать в пустоту, а когда вот есть кто-то, кто участвует с нами, кто-то нам помогает, это нас бодрит в целом. Вот. Поэтому спасибо, что пришел. Может, у тебя есть какие-то вопросы напоследок? Если есть, спрашивай. А, Я бы хотел, во-первых, приветы передать как минимум Шейде, Севе и Гравелу, потому что мы с ними довольно хорошо общались во время турнира, и Шейде, мне кажется, была просто чудесным оппонентом. Настолько мощной борьбы у меня еще ни с кем ни разу не было ни в одном турнире. Это было прям чудесно. Огромное ей за это спасибо. Я надеюсь, что мы с ней еще схлестнемся в следующих турнирах. Вот. Огромное спасибо, что меня пригласили. Особо нет ничего такого, что приходит мне в голову. Очень много интересных вещей я узнал из ваших комментариев по ходу этого интервью. В принципе, я себя чувствую отлично насчет будущего этой игры. Мне очень интересно будет следить за ее прогрессом в дальнейшем.